Слово предоставляется Баишеву Нурбеку Баишевичу. Уважаемый Конституционный суд, уважаемый председатель, уважаемые участники процесса. Конституция Кыргызской Республики провозглашает человека, его права и свободы определяет, что права и свободы человека относятся к высшим ценностям Кыргызской Республики. Они действуют непосредственно и определяют смысл всех государственных органов и органов местного самоуправления. В Кыргызской Республике не должны приниматься законы, отменяющие или умаляющие права и свободу человека согласно части 2 статьи 56 Конституции Кыргызской Республики. Юридическая неопределенность в виде отсутствия механизма реализации досрочного снятия судимости вследствие принятия закона о введении действия уголовных кодексов уголовного законодательства влечет следующие правовые последствия. Помимо того, как ранее уже рассказали о том, что положение об опеке и попечительстве, закрепленного, утвержденного постановлением правительства от 24 сентября 2013 года за номером 522, предусматривает, что лица, которые не сняли в установленном законном порядке судимость, не имеют права быть опекунами и попечителями. Помимо этого, наличие судимости, неснятой судимости имеет некоторые общеправовые последствия не только уголовного, но и отражается в других отраслях права, в трудовом, гражданском и даже в предпринимательской сфере. Ранее судимые лица имеют ограничения на выбор профессии, не могут назначаться на определенные виды должностей. К примеру, допустим, часть 4 статьи 17 Конституционного закона о выборах президента Кыргызской Республики и депутатов Жогорку Кыргызской Республики предусматривает, что лицо не могут быть председателем избирательных комиссий. Но в свою очередь любое лицо, согласно Конституции, имеет право на труд. Статья 9 Трудового кодекса запрещает трудовую дискриминацию. Никто не может быть ограничен в трудовых правах и свободах или получать какие-либо преимущества при их реализации в зависимости от судимости. Помимо этого, статья 377 Трудового кодекса ограничивает лиц, которые не имеют права заниматься педагогической деятельностью. То есть не снятая судимость вследствие отсутствия норм и механизмов снятия в уголовном законодательстве, она может быть отображаться, что лицо не может заниматься этими видами деятельности. Судимость порождает специфические правовые отношения осужденного с государством, но это правовое положение судимости, она является временным. И по сути получается, если уголовно-правовые последствия судимости являются временными, но социально-правовые последствия, они носят длительный характер и порождают стигматизацию и дискриминацию этих лиц. Конституция Кыргызской Республики гарантирует каждому судебную защиту его прав и свобод, предусмотренных Конституцией, законами, международными правами, международными договорами, и участницей которой является Кыргызская Республика. Судопроизводство осуществляется на основе равенства и состязательности сторон. Конституционная гарантия права каждого на судебную защиту соответствует положениям Всеобщей декларации прав человека, статья 8, Международного пакта о гражданских политических правах, подпункт Б пункта 3 статьи 2, согласно которым государство обязано обеспечить право на справедливую, компетентную, полную и эффективную судебную защиту. Право каждого гражданина, право каждого человека на судебную защиту подразумевает предоставление посредством законодательных мер возможности всякому заинтересованному лицу обратиться в суд в целях защиты нарушенного или оспариваемого права или охраняемого законом интереса. Воплощение в жизнь, гарантированное частью 1 статьи 61 Конституции, то есть право на судебную защиту, должно было быть обеспечено путем закрепления в уголовном процессуальном законодательстве института досрочного снятия судимости в полномочиях судьи.
Также необходимо отметить, что Конституционный суд в своих решениях неоднократно отмечал, что основополагающим требованием основного закона к переходу от одной формы правового регулирования к другой является недопустимость ухудшения положения субъектов права по сравнению с тем, которое имело место до введения в силу нового закона. Этот постулат в условиях постоянного изменяющегося законодательства препятствует произвольному нормотворческому процессу, придавая развитию правовой системы позитивный характер. Благодаря этому принципу правоотношения в своей основе приобретает стабильность, а правовое положение человека и гражданина – устойчивость, придавая уверенность в справедливости и гуманности законодательной деятельности государства. Таким образом, уважаемый Конституционный суд, мы считаем, что каждый имеет право на судебную защиту обратиться в суд с ходатайством для снятия судимости вследствие безупречного поведения, предусмотренного статьей 76 Уголовного кодекса Кыргызской Республики в редакции 1997 года. У меня все. Самат Кыштовбекович, у вас вопросы есть? Пока жоқ. Нет, скажите в микрофон, чтобы слышно. Пока нет. Уважаемые коллеги, есть вопросы? Понятно, да? Присаживайтесь. Да, пожалуйста. Ага. Скажите, пожалуйста, вот государство, ну, в том числе в лице законодателя, наверное, сейчас реформировал уголовное законодательство, правильно же, да? И ввел новые институты, так называемые, ну, там, в том числе ресоциализация, исключение повторности преступления, имеется в виду рецидива, да? Пробации и так далее, и так далее. Исключение самого института рецидива предполагает, если он погасил судимость, получается, судимости нет, то есть нигде его нигде не фиксируется. Вы знаете же, да, эти правила нового уголовного законодательства? В этом смысле вот вы провели такие последствия социального характера, да, в отношении. Вы на практике, ваш представитель тоже, обращающая сторона, сказала о том, что все время требуются справки, в том числе справки о несудимости или о судимости. И в этом смысле, с учетом вот этих новых институтов, как вы думаете, вообще институты, которые регулируют вопросы там исключения рецидива и вообще в процессе работы, вообще понятие судимости будет потом, имеется институт судимости, как вам правильно сказать, в органах, которые требуют какие-то справки, будут ли требовать или сейчас до сих пор требуют? Вот вопрос, как на практике это все происходит сейчас? На самом деле эти новые уголовные законы направлены были, да, на гуманизацию, и в соответствии с Конституцией никто не должен быть привлечен дважды за одно и то же деяние юридической ответственности. И последствия судимости, она носят именно юридический характер, и они ограничивают права. Элементарные права, которые, к примеру, право на труд, и в научной доктрине данный вопрос на самом деле является очень спорным, но все эти моменты, они исходят из советского рудимента, и практически они отражаются на реализацию прав граждан и реализацию прав на основных прав, да, это трудиться, быть попечителем, усыновителем и так далее. И с другой стороны, упразднение вообще с института судимости, да, оно требует тщательного анализа, так как, к примеру, в зарубежной практике, в зарубежных странах этот институт, он имеется, но необходимо подумать об именно социально-правовых последствиях. Никто не должен, помимо того, что он отдал
после отбывания наказания он не должен дважды еще нести ответственность. И помимо того, многие исследования говорят о том, что именно это может повлиять на ресоциализацию осужденных, интеграцию в общество, и в последующем это обратно и влечет совершение новых видов преступлений и приводит к рецидиву. Из ваших слов мы пришли к выводу, что есть понятие ресоциализации, сложившиеся на сегодняшний день нормы, которые вы оспариваете, в какой-то мере препятствуют ресоциализации, да? То есть вот этому институту, который сейчас внедрен. Да. Да, да? И вы, насколько я понимаю, говорите о том, что последствия или уголовно-правовые последствия судимости на сегодняшний день ограничивают эти права, да? Да. В других сферах, законодательства. Да. Спасибо, понятно. Хотя необходимо добавить, что ограничения прав человека, они должны быть соразмерными, должны служить, быть разумными, и они должны быть временными и предусмотренными законами. Но зачастую они носят очень длительный характер, что и умаляет права и свободы человека. У меня один вопрос к вам в этом случае. Кроме высказанных, в каких еще сферах общественных отношений сохраняются юридические правовые последствия судимости, отражаются на жизни человека? Какие вам известны? В общем, да, именно судимость. В целом, к да, примеру, сказать, получается конституционный закон, да, о статусе судей. И то есть там, получается, лица, не имеющие судимость, не имеют права быть судьями. Аналогичные нормы, они относятся и судьям местных судов. Закон об адвокатуре. То есть в этих сферах закон о государственной и гражданской службе. В этих сферах есть нормы, запрещающие, да, если, получается, есть судимость, она влияет на право на труд. Да. Ну вот вы считаете, что вот приведенный вам пример – это некое ограничение, да, на труд, право на труд? Вот то, что вы сказали, конституционный закон о статусе судей. Нет, это не является. То есть эти ограничения могут быть разумными, да, но имеется в виду, эти нормы судимости предусмотрены в этих конституционных законах. Ну вот это последствия того, что он когда-то он был, скажем так, незаконопослушным гражданином, правильно же, да? И это последствия, это реакция государства на его поведение, неправомерное поведение, скажем так, да? И я вас понимаю, юридически, в принципе, у нас проблем нет в этом смысле, да? Сейчас в рамках уголовного законодательства предусмотрены такие институты, чтобы вот в том числе ресоциализации, там в рамках в целом гуманизация произошла, но у нас проблема в правоприменительной практике, правильно, больше, я так понимаю, да, больше какие-то социальные аспекты, проблемы в социальных взаимоотношениях. Я вас правильно я понимаю? Да. Присаживайтесь. Спасибо.